Напишем такого красавчика. Котов только на видео можно писать. На фото Сколько такой стоит вот корм? 141, что ли, да? 144. А трава по сколько стоит? 40 рублей. Давайте траву. Ладно, спасибо, до свидания. Пожалуйста, до свидания. Да ты такая, как зовут-то зовут такую внешность? Ну как не зовут? Филя, Филимон. Филина похож, да, на Филина похож. Классно. Ты что, Филя, что ли? Ух ты. Хорошо кушаешь, я смотрю. Рядом с кормом живешь, хорошо. Это называется «Родился с серебряной ложкой во рту».